все чаще и чаще акции встречают такое сопротивление ультраправых. Их нельзя назвать фашистами. Есть определение научное фашизма. Да, там Троцкий давал, Димитров давал. Но это ультраправые националисты. Вот. И они становятся агрессивнее. Этот процесс начался не в 2013 году, еще за несколько лет до этого. Они срывали кинопоказы, презентации книг, вот это, ну как бы, для страны, находящейся в кризисе, рост ультраправых настроений – это нормально. Ребята, чтобы вы понимали, правый террор он ударит по всем и по вам, если надо будет. Причем что... здесь, которые а вы на... называете? Вы, на... вы, на... На... вы называете? Правого... Давай, давайте я скажу. Да. Вы называете да. правым террором украинских добровольцев из вас, не из ливаков? Поехала это... воевать одна борьба, которая правда. воюет за ДНР, и которых ловят в Одессе Здесь, с терр... здесь, здесь разное. дайте теперь мне сказать. Нет, так я не договорил. Ну, пожалуйста, Вот и вы приходите на акции там, где хотите объявить украинских добровольцев, и националистов в угрозе Украины, когда мы есть единственная защита ее. А такие как вы есть разрушение. И когда парни, которые сейчас на фронте, сейчас пусть война пошла на низ из-за мирных всяких договоров, которые для Украины недопустимы, из-за таких как ты, из-за таких как ты, Украина не сможет а иметь войны Побольше бы таких, как ты, было, было бы. Не было бы войны, потому что Россия была бы уже на Закарпатье. Я убили. считаю, что Боже людей, которые не выступают, не выступают против Украины, против украинского, против украинского национализма, можно убивать. Нужно за землю, за страну и за народ. Да. Да. Вот. Меня зовут Сергей. В... Я ясно, украинский националист. Я вообще доброволец украинского, э, доброволец полкозов. Вот. Бывший, так сказать, ветеран. Сейчас будем расходиться, будем идти. Надеюсь, они не придут непорядочно и не будут здесь кричать свои гадости. Вот. Поэтому всем спасибо, кто пришел. Слава нации! Слава! Все, парни, пошли.